Всем большой привет, дорогие мои зрители! Сегодня я предлагаю приготовить сырники. Здесь у меня 700 граммов творога, и я добавляю 1/4 чайной ложки соли. Творог для сырников должен быть не мокрый, ни в коем случае, потому что чем больше влаги, тем больше вам понадобится добавить муки. Поэтому, если у вас творог влажный, то его можно переложить в несколько слоев марли и вот так вот отжать, чтобы лишняя вода стекла. Творог этот я сделала самостоятельно в домашних условиях. Это очень легко, можно сделать из обычного молока. Я оставлю вам рецепт где-то в описании под видео, и также появится ссылка на экране. Добавляю одно крупное яйцо. Если хотите, чтобы сырники были еще нежнее, добавляйте 2 желтка, а не одно яйцо. 2 столовые ложки сахара. Я не добавляю слишком много сахара именно в сырники, потому что всегда подаем мы их с чем-то сладким. И 10 граммов ванильного сахара обязательно для невероятного аромата. Вилкой перемешиваю и также стараюсь разбить крупные комочки творога, чтобы у нас была более однородная масса. Добавляем муку. Ориентируемся где-то на 4-5 столовых ложек, но не добавляйте все сразу, потому что все зависит от влажности творога. Чем он у нас суше, тем меньше муки нам понадобится. Я добавила 3 и буду еще 2 уверенно добавлять. Вы же смотрите по своему творогу. Приступаем к формовке. Есть много разных способов. Можно выложить тесто, сформировать из него колбаску, потом нарезать на отдельные сырнички и их округлить. Но я делаю, сейчас покажу вам как. Беру немного теста, выкладываю его на муку. И теперь ножом вот так вот можно сформировать. Очень легко, быстро и просто. И если вы не уверены, достаточно ли вы положили муки в тесто, можно на одном сырничке попробовать обжарить его. Если он хорошо держит форму, то можно формировать другие. Если он расплывается, то добавьте еще немножко муки. И еще один вариант формовки при помощи стакана. Сейчас немножко вот так вот в муке обваливаю и стаканом берем. Получается у нас вот такой вот сырничек. Тоже легко, просто и быстро. Выбирайте тот вариант, который вам больше нравится. Можно стаканом, можно ножом. Идеально. Я не делаю слишком высокие, вы в принципе можете сделать намного выше, но когда делаешь высокие сырники, их нужно долго жарить, а вот когда они потоньше, они быстрее прожариваются, все намного проще и удобнее. На смеси сливочного и растительного масел будем сейчас обжаривать. Выкладываю сейчас буквально 3 штуки, чтобы посмотреть, достаточно ли муки, не будут ли они расползаться. На небольшом огне обжариваем где-то 4-4,5 минуты и переворачиваем. И вот посмотрите, какие они у нас чудесные, румяные получились. Никуда не спешите, не делайте большой нагрев, чтобы успели они у нас пропекаться. Видите, муки уже больше не нужно добавлять. С этой стороны обжариваем еще 4-4,5 минуты. Ну и вот первая партия готова. Посмотрите, какие у нас красивые, румяные сырнички. Совсем несложно, очень легко и быстро, если следовать небольшим секретикам. Еще у нас готовы наши аппетитные красавчики. И таким образом обжариваем все сырнички. Посмотрите, какие они красивезные. Посмотрите, какая у нас с вами красота и вкуснота получилась, но я сейчас вам покажу, как их подать, чтобы у нас получился просто самый вкусный десерт в мире. Для этой цели я всегда держу дома в морозилке замороженные ягоды. Здесь у меня 300 граммов, я их промою и потом добавлю где-то 50 мл воды и проварю. Ягоды полностью разморозились, добавляем сюда сахар, я добавляю 1 столовую ложку, вы же добавляйте по вкусу. Теперь переливаю немного сиропа в отдельную миску. Можно взять воду, но с сиропом будет вкуснее. Добавляю сюда половину столовой ложки кукурузного крахмала. Перемешиваю, чтобы не было комочков. Посмотрите, получилась абсолютно однородная масса. Добавляем ее в этот сироп. Отправляем снова на плиту, и после того, как кисель у нас закипит, проварим его еще 1 минуту, чтобы крахмал хорошо заварился.
Мы, по сути, с вами делаем вот такой вот не очень густой кисель. Чем больше крахмала, тем будет он гуще. И посмотрите, наш ягодный кисель готов. Конечно, можно использовать варенье, но мне нравится делать из свежих ягод, замороженных, потому что здесь намного меньше сахара и недолго мы их варим, больше витаминов сохраняется. Ну и какие у нас могут быть с вами сырники без сметаны? Я взяла 300 граммов жирной сметаны, 20% жирности. Добавляем сюда сгущенное молоко по вкусу, совсем немного. Я добавляю где-то 3 столовые ложки. Перемешиваем, и вот такой вот вкуснейший соус у нас готов. Теперь нам нужно это все красиво подать. На дно формы можно взять любую прямоугольную, квадратную, круглую. Выкладываем наш сметанный соус. Разравниваем по всей форме. Сверху выкладываю ягодный соус. Все, где-то у меня 1/3 соуса еще осталось, можно будет сверху полить. Окунаем сырнички в соус, даже в 2 соуса, вот так. Посмотрите, как у нас с вами, ну разве это не супер десерт? Даже обычные сырники можно подать по-новому, они сейчас хорошо пропитаются. И это будет просто замечательно. И сверху для красоты выкладываем наш ягодный соус, где вам нравится. Роскошный десерт и такой простой. Ну что ж, давайте пробовать эту вкуснятину. Вот так. Сейчас я вам хочу разрезать, показать, а потом еще сверху полью соусом. Смотрите, все у нас чудесно пропеклось. Мне очень нравится вот эта хрустящая корочка и мягкая творожная начинка. Посмотрите. Поливая сверху еще соусом нашим смешанным, сметана с ягодами. Это просто блаженство, очень вкусно, обязательно попробуйте. Сырники мягкие, нежные, внутри совсем не забитые мукой. Мне нравится, когда у них такая хрустящая корочка, а внутри нежная начинка. А эти соусы, что сметаной и сгущенкой, что ягодные, они идеально подходят и идеально между собой сочетаются. Посмотрите, какое красивое блюдо, его можно подать вот на какой-то там обед, ой, не обед, а завтрак выходного дня. Я думаю, вся семья будет в восторге, это очень вкусно. Я же с вами прощаюсь, всем пока, до новых вкусных рецептов.